Всем привет, с вами Максименко Егор, и сегодня я исполню песни группы Кино под названием «Стук». Струн, провода, звук по рукам, телефон на всех голосах говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. И опять на вокзал, и опять в поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет в дорогу. А может сердце, может стук дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: верь. Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всем удачи!